Семена никогда не было. Не в первом бою, когда захватывали блокпост на Красноармейской. Семена не было в том бою, когда мы отражали атаку в течение четырех с половиной часов в Новопедгороде. Семена не было в Великой Новоселке. я не знаю, где он был. Но у него в машине находилась львиная часть этих подводных и этого вооружения. Людей вывели посадку, люди находились в посадке по так скажем, я еще успел дать приказ о том, чтобы безоружных, по крайней мере, э, людей куда-то увели в зеленку. Я договорился с, с соседней воинской частью, значит, взял несколько, э, будем так говорить, автоматчиков, пулеметчиков, э, взял грузовики для того, чтобы вывести, просто вывести с вражеской территории э, этих безоружных людей. На что я получил ответ? Тебе что, жалко это мясо? Отставить, кто давал команду, вызывать сюда грузовики, кто давал команду, э, приводить сюда людей с оружием. Это, это, слова Семена. это слова Семена. А мясом он кого назвал? <laughs> Делайте выводы, кто из нас там мясо... Из нас там бойцов никого Донбасса. Не было. Безоружных людей, безоружных бойцов Донбасса, которые находились в это время в Зеленке. Это тот момент, который, э, не я ему простить не могу, и до сих пор. Його не цікавить Україна, його не цікавить правда. Він просто використовує можливості стати кимось дуже великим в своєму житті. Ця людина дуже далека від патріотизму і від всього взагалі людяного ну, у нас такими в його словах, в його очах. Ви розумієте, зважитись на цю прес-конференцію, як мені, так і моїм товаришам, а їх приїхало, якщо я не помиляюсь, 11 чоловік. Це всі ті люди, які були в Донбасі. Після Донбасу вони перейшли. В інші добровольні батальйони продовжують на сьогоднішній день воювати на близькому сході України. Якби Семенченко просто піарився, весь цей час, відколи з квітня місяця до сьогоднішнього дня, Семенченко займається просто диким піаром. Він являється, судячи з того, що він пише, він є дуже великим спеціалістом в цій справі. Він став до такої до ступені народним героєм, яким він по суті не являється. Ну я не розумію, як командир, який потеряв. Ну я не знаю, пол батальона где-то точно В лавайске? Да, а с ранеными это вообще же больше И пленными и так далее То как может так награждать человека, который, он же командир Я понимаю, он там просил помощи Но он же мог отдать приказ и отходить У нас пацаны, если есть приказ, они идут вперед На отступление у нас пацаны реагируют очень плохо ну, просто наслили, я так понимаю. Илабаевск практически был взят, говорят, в депо, там конкретно, просто не пришла помощь. А когда нужно было вывести бойцов, их просто не дали приказ вывести. После моего ухода из Донбасса, это было 26 мая, я сразу же как бы, перевелся в батальон Днепр-1. И у меня не было возможности никуда это сказать, ни, ни, ни времени, ни возможности. То есть сейчас, когда мы собрались вместе, те, кто стоял, скажем, так, у истоков этого Донбасса наш первый состав, и сейчас у нас как бы появилась возможность все это рассказать людям. Тем более, что мне очень обидно то, что такие люди действительно добиваются таких высот и их награждают даже орденами. Это, это просто неправильно и возмутительно. Завидовать человеку, который угробил такое количество людей, я бы я бы не стал так примечательно говорить. Я бы не стал себе завидовать, если бы по моей прихоти и по моей туристике погибло такое количество людей. Почему раньше не говорил? Я, наверное, чем-то еще был немножко раньше занят. Потому что это Семен пиарится через Facebook. А я в это время занимаюсь немножко другими делами, которые более связаны с личным составом, которые более связаны с обучением, планированием там, и, так далее, и так далее. В Карловке э, бестолковая организация, фактически не организация. А просто выведен личный состав, который, который семенам был выведен в мясорубку. Все, все эти события привели к тому, что мы потеряли пять человек. Батальон Донбасс потерял 5 человек двухсотыми и пять человек осталось 300 -ми. Ответственность из за операцию завжди лежит на командира. Колона із, я не пам'ятаю, там 6-7, може 5 автомобілів виїхала була із бази Великомихалівки до блокпоста в Карловці, це майже 80 кілометрів. Будь-який тактик стратег скаже, що не можна було з такими силами видвигатись так далеко. Навіть якби ця операція мала успіх, вона б. На, они бы не смогли просто нормально видеть на такую далековидность. Они бы догнали и уничтожили. Семен принял решение все-таки Карлауштурмова, собрав, да, предыдущие операции, которые планировались, одна из одной из операций мне удалось отбить, вторая операция не не была выполнена из-за того, что весь личный состав Семена был был уведен. Мариуполь, отбить в смысле отбить, отказаться от отменить, этой операции? Отменить операцию. Mm -hmm. И когда Семен Семенченко, который в тот момент времени, естественно, находился в лагере и ждал, что операция будет закончена, когда утром он просыпался, утром он проснулся и спросил, какие результаты операции, я сказал, что я операцию отбил. Отменил? связи с этим, отменил. отменил, да. В связи с этим Семен выразил свое крайнее неудовлетворение и сказал, что все равно мы эти операции будем проводить. Коли колона підходила до Карлівського блокпоста, по них почали стріляти прямо з коліс. Семенченко в той момент їхав ще з своїм охоронцем. У них в машині було два автомати в першу ж не хвилину, в першу секунду. Він знову втік, як робив вже не раз перед цим. і звідти просто знову втік. Потім, коли бійці, які залишилися живі і поранені, задали йому питання, чому ти втік із зброю, ти ж міг нас потримати, він сказав, що все нормально, я був з вами. Я знаходився за декілька кілометрів і визивав допомогу. Можливо, Семенченко дійсно визивав допомогу, але крім того, що він визивав допомогу, він займався писаниною Фейсбуці. В Карловке и Деби, а в Фейсбуке уже есть выбросы, я говорю сам Семенченко, геройской информации. Вы говорили в одном интервью, что э, вы видели на передовой в Карловке Дмитра Яроша, который и поехал только... выручать. Вы и не тоже только... там были, да? Да, и не только в Карловке. А вот Семена там не было. Ой, боже мой, ну, конечно, там не было Семена. Он же очень аккуратный, осторожный человек. Ярош, кстати, и на песках был. То есть ярош за своих бойцов не прячется? Не прячется. Я прошу прощения. К вам перешли из Донбасса в Днепр его бойцы после боя в Карловке. Какая связь и как, как, какие претензии к Семенченко? Какая связь? Ну, как, как таковая связь. Вся состоит в том, что люди просто увидели, что он на них просто тупо пиарится. То есть он за два дня... В Фейсбуке выложил маршрут движения. Да, сказал, что они будут идти на и Там их просто тут пождали. И он невооруженных людей, практически невооруженных, безоружных, кинул в мясорубку. А сам находился сзади и все это расписывал. И люди это прекрасно видели. Если бы э, не, герои, не героическая смерть, я вот не помню, как этого бойца звали, я его не знал, который взорвал себя, всех, кто был Рядом були ще більше подія. Так він дав можливість ребятам уйти. Mm -hmm. Після того, що произошло, люди розвернулися і пішли більш менш здравомислящі. Покайшов бій. Семенченко публікував в інтернеті в Фейсбуці про те, що там є загиблі, там є поранені, про те, що там закінчуються боєприпаси. Це, це є саме справжня зрада, тому що така інформація являється дж... Ну, розумінням для ворогів, що їм потрібно робити далі. Про те, що е, наші побратими попали в засаду, ми узнали з інтернету. Зразу почали набирати людей, е, набрали Василя Васильовича, він вже нього позивний був, хоча в Фейсбуці його охрестили чомусь дідом, він загинув там. Ми 10 хвилин слухали хрипи помираючого цього чоловіка і читали, Кошмар. в той момент читали пости Семенченка. Случилось поки не об'яснимо. Хоча об'яснення все ж є. Донбас предали, і інформація о їх передвижені стала з'ясна террористам. В районі села Карловка Донецької області батальйон Донбас попав в засаду і прийняв бой. Попав в засаду, це значить на шляху руху випадково, десь там на середині дорозі, чи в кінці чи на початку попав в засаду. Батальон Донбас не попал в засаду, он был целеспрямованный, направленный для того, чтобы захопить блокпост в Карлевке. Направленный Семеном, ну, Семен там сам ехал. До тех операций, которые нам начал делать Семен Семенченко, в батальоне боевых потерь не было вообще. Первые потери, как только сам лично комбат в кавычках начал планировать проводить операции, они сразу. Почему комбат в кавычках? Потому что он комбатом не является, он не является офицером, у которого есть э, знания и умение управления личным составом. Он абсолютно не знает ни одну из служб, которые ему необходимо знать. К примеру, внутреннюю службу, караульную службу, боевой устав, он не знает оружие, которое применяется, ну и так далее. То бишь сейчас можно очень-очень длинный список оглашать. Все шло хорошо и замечательно, пока Семен туда не вмешивался. Как только Семен начал вмешиваться в операции, как только были отстранены те офицеры, которые планировали операции и проводили операции, сразу начались проблемы. Я пришел в батальон после боя под Карловкой, буквально через день-два попал в батальон. Він прийшов, він такий убитий мову вот, случилось Горя. там да такое горе. То тобто, я же просто не знав. Я вірив чоловіку, як ну, раз он столько зробив, типа що нас от веде. сформував батальйон. Я ж не знав, хто сформував цей батальйон. До речі, офіційно Константин Грішин, або ж Семен Семенченко, він ніколи, ну скажем так, ще тиждень тому він не був офіційно назначений, призначений на цю посаду. Можливо, там зараз щось виправили, але він не був командиром Донбасу. В травні місяці, ні в червні, ні в липні накази про його призначення не було цим батальйоном. Командували інші люди. Накази про призначення на посаду командира батальйону були на інших людей. За цей час Семенченко написав такий товстенький фоліант. коли інші люди воювали, адже воює не тільки батальйон Донбас, воює Альдар, в. воює Дніпро-1, воює Шахтар. Більшість цих публікацій вони або це пряма брехня, або відверте присвоювання заслуг інших підрозділів і батальйонів собі. Або, скажімо, такі завуальовані вкиди, повідомлення, вброси, як сам називає Семенщик, mm -hmm. такі завуальовані, які, при яких він описує якісь події, але оскільки вже він має дуже велику популярність, то люди, які читають подію, яку описує просто Семенченко, вони починають йому дякувати в кількості там, 7 тисяч подяк, 10 тисяч подяк, Семен ви наш герой. А Семена його природна скромність не дозволяє йому відписатися сказати, та ні, люди, ви мене неправильно зрозуміли, це зробили не ми, я просто передав mm -hmm. інформацію. Mm -hmm. Отаким от от чином Семенченко, він же Константин Грішин, придбав собі популярність воїна і там легендарного комбата. До політики, та й взагалі мені здається, ця особа, якщо провести розслідування, все ж таки відмовитись від його від того користі від виборців, які можна здобути через його особу. І я лаково взятися за голову і дослідити, хто ця особа, а не будувати вже плани спільні політичні з ним і дослідити, ким він був перед майданом. І дуже швидко ця особистість опинилася за гратами. чомусь мені так здається? Когда я начал читать про него посты, кто он был в прошлой жизни, когда он снял маску, лучше бы он ее не снимал. Я свою маску снял и показал всему народу. Я никого не боялся. Очень много вопросов могу поставить. Я сейчас не покажу вам конкретно, просто так, очень быстро. Это мой контракт. Это справка о том, что я находился ну, при военной части, прикомандированный все с этого батальона. То, что меня обманули раз, Семенченко обманул лично который обещал сделать все официально в форме в меня все и гражданством помочь обещал. ну гражданством помочь это одно с самого начала но просто нас просто тупо кинули я э, видел очень много нарушений что творилось в батальоне и эти нарушения просто я вам серьезно говорю что я готов вызвать семенченко прямо говорю перед всеми вот знает общественность на любую телепрограмму на любую передачу на любую я не знаю пусть сядет Я йому буду задавати питання і пусом є на них відповідає. Я знаю, що вчора на пресконференції Володимир Іванович Шилов, командир 5-ї роти батальйону Дніпро-1, він підполковник міліції, 28 років стажу і 25 із них він на оперативній роботі. Вчора на пресконференції він обнародував такі дані, що по його, ну там по його, чи може по даним інших людей, станом на 12 травня на одному з рахунків. Які були, які зазначалися семеном Семенченко для поповнення для того для того, щоб оказувалася допомога формування mm -hmm. батальйону Донбас, і цей рахунок був оформлений на його дружину, було закомальовано 1 мільйон 600 тисяч гривень. Ніхто цих звітів про приход, розход, де кредит, ніхто їх ніколи не бачив. Він займався, во-первых, саме основні кошт на нашій першій базі в новоподгороднім. регулярно, каждый день туда ездили журналисты, то есть по нескольку раз на день, из разных изданий, из разных стран, из разных городов. Из-за границы даже ездили? Да, ездили из-за границы, были из Аль-Чазиры, Вашингтон-Пост, я точно помню этих как бы, журналистов. Из Канады, по-моему, были даже. Они как раз были, по-моему, на 1 мая, когда нас штурмовали. И Семен их туда приглашал, как он нам лично объяснял, Ребята, потерпите, Нужно, чтобы журналисты нас всех увидели, чтобы нас всех растиражировали, чтобы мы получили известность, и чтобы у нас, нам начали капать деньги, чтобы закупить вам снаряжение какое-то, экипировку, вооружение и все остальное. То есть изначально у нас вообще ничего не было. Первые две недели мы прожили в антисанитарии полной, то есть у нас не было элементарно куска мыла. Потом уже Семен начал как-то это... Или он организовал, или он, я не знаю, не буду про это говорить. Но потом это начало появляться. То есть нам привезли там первую форму, как я потом узнал, в Днепропетровске на зерке за 200 гривен продается самое дешевое. И все деньги, которые он получал, я не знаю, куда он их тратил и куда он, это шли ему в карман. То есть он приезжал с самого первого дня, говорил, ребята, вы будете спать в спортзале, там какой-то там не спортзал, или а там какой-то курятник, на матах будете на грязных спать, в облезлые стены, и я вас буду фотографировать, потому что мне важно показать эти облезлые стены, чтобы люди мне начали пересылать деньги. Угу. Дескать, показать, что вот у нас ничего нету, вы дайте денег. Мы понятия не имели, куда они девались. Нас кормили исключительно местные жители. Мотался я как командируты, там у нас был начальник по ХЧ. мы мотались по бизнесменам, по местным, по каким-то фермерам, по каким-то представителям администрации. Это только их заслуга. О том, что нам давали казармы, нам давали какие-то подушки делать и далее. Оттуда, от семена, мы получали буквально какие-то копейки на хлеб. Были дни, когда у нас не было хлеба. Просто не было ничего. И э, бензин, соответственно, вот эти автобусы, там что-то там еще. Это, это исключительно заслуга местных жителей в Днепропетровской области. Вообще-то, Сема или Костя, ты очень хорошо устроился. Брависсимо. Очень хорошая пиар-компания по зарабатыванию денег. По нашей информации, по нашей информации э, только на, одной, на одном счету в Приватбанке, который открыт на его жену, который открыт на его жену. По состоянию на 12 или 13 мая всего года находился миллион шестьсот тысяч гривен. А кроме этого там была еще масса электронных счетов. У меня вопрос. Вопрос. Я, я, конечно, понимаю, что деньги идут вроде бы как на благое дело, а когда будет отчет о финансовой деятельности? И собирается ли Семенченко отчитаться о том, куда пошли деньги людей, которые, которые помогали подразделению, перечисляли деньги. Не просто любопытно. Сколько получил Антон Геращенко? Сколько получили остальные? Мне звонил батальон боец батальона Донбасс, где у меня записан разговор. Есть конкретный человек, позывной Тима, который со своего номера у меня зафиксировано все. Я могу дать эту запись. Да. Алло. Алло. Кто? Именно семен находится Именно Семен охотится за мной да. и платит 200 да. штук. Да. А зачем? Кто кто? А, Я понял. И, и, Сем... и Семен что хочет меня сдать? Да. Спасибо тебе большое. Давай. Давай, Тима, счастливо. А, там идет речь: что меня заказали. И Семен хочет меня сдать властям. Я так и не понял кому. Но да, факт то, что. Властям Лугандонии. Да, ну что как по бы заработать денег или как, ну я не могу ну, этого. Продать своего Ну, может быть, власти. да, типа того. А потом просто тихо-тихо свалить, ну, сами понимаете, на кого. У него есть эта идея, но она не пройдет. Я вполне уверен, что это правда. Исходя из того, зная Семена, я больше чем уверен, что это правда. Но знаете, тут есть один фактор. Ладно, угрожают мне. Но угрожать моим близким... Угрожают жене и ребенку. Каким образом это выглядит? Каким образом, вот этот контракт, каким образом попал к противнику, я не знаю. Но мне его зачитали. Зачитали просто. Кто зачитал? И, если бы я б знал бы кто. Я тогда еще был в Курахова. Мне зачитали мой контракт и сказали, что скоро ты получишь голову своего ребенка в коробке. Это вам такое? Ну да. Я когда обратился, сказал. Он даже слушать меня не хотел. Он вообще бегал от меня, у тебя 30 секунд. Он возменил о себе человека, который, понимаете, о, все. це Бог. Я не привик до радянських військових порядків, коли можна командиру матюкати бійця. Я ніколи в це життя не дозволяв собі мене матюкати, спортсмен, боксер. Я старався йому гарною українською галицьким діалектом розказати, що так недопустимо говорити з людьми. Напевно, моя українська делікатна його ніяк не вразила, тобто, не налякала. Тому прийшлось при... нанести йому удар в підборіддя і зупинити цей його словесний, матьокливий понос. Для мене особа, яка може так принизувати людину і в такий спосіб виражатися, це збочинець, садист, боявуз. І я думаю, що він її і провокатор. І... Потенціальний зрадник і це. рветься він до влади зовсім не зади блага України. Заради збагачення і прославлення. Він скаже на Галичині ліпить коників з гімна. Семенченко – це бренд, який створювався спочатку ним. А потім цей бренд чомусь з незрозумілих нам причин був підхоплений нашими досить таки високопосадовими людьми, в тому числі і Міністерство внутрішніх справ. Так чинити не можна. Ми вже боролися з одним Міністерством внутрішніх справ, яке очолював Захарченка. Будь ласка, не забувайте це. Ізначально батальйон Донбас, на мой взгляд, існував просто як фінансовий проєкт. Я думаю, і зараз таким остался. Фінансовий проєкт Семена Семенченка. Его никогда не интересовала ни судьба страны, ни судьба людей, ни проживающих, ни даже судьба тех людей, которые поверили ему и пришли в батальон. Все, что он делал, все, что делается сейчас, делается только с одной целью, чтобы Семен мог заработать деньги. И именно вот эта вот ситуация сейчас в стране, война, стала для него таким трамплином как бы, и к наживанию своего состояния, и к тому, чтобы можно было пробиться во власть. У нього якась маніакальне бажання добратися до влади, до влади і по вище. Якби тільки, зрозуміти, якби тільки ну, в наших глазах вся провина Семенченка була в тому, що він став героєм на папері в інтернеті, нас може, можливо, це нас би трохи зачепило, але ми б не почали комусь щось розповідати. Якби Семенченко за рахунок такої діяльності... За рахунок піара цих публікацій, які він вкидає по дві-три щоденно, якби він, ну, скажімо так, просто особисто збагатився, ну, нас би це теж засмутило, тому що це все-таки кошти людей, які довірилися йому, які йому повірили. Останньою краплею в прийнятті рішення, що потрібно все-таки розповісти, що робить Семенченко, насправді явилось те, що ця людина рветься до влади. Назвайте це пафосом, назвайте це ідеєю чи як, але я був на Майдані і я знаю точно, за що люди стояли і помирали на Майдані. Зміна людей, усунення негідників від влади, приведення до влади порядних людей. На моє, на моє переконання, Семенченко таким не є. Він його вчинки не є таким. Таких людей для начала не стоїть абсолютно пускати к людям, к другим. У власті навіть думати нічого. Це буде елементарний дуралом. который будет похлеще Януковича, потом его опять нужно будет сковыривать ценой огромного количества человеческих жизней. Я далеко не за это борюсь, и я далеко не за это забросил все свои гражданские дела для того, чтобы заниматься опять военной профессией. И Лавайск с точностью до плюс-минус чуть-чуть был повторением Карловки, только единственное, к сожалению, в значительно больших масштабах. В Лавайске погибло значительно большее количество людей, и... На данный момент времени даже установить, какое количество людей погибло, уже никто не не сможет. Я, к сожалению, боюсь всех раз, разочаровать, но это так. Я понимаю, что командир должен находиться не впереди своих бойцов, командир именно батальона, а командовать ими. Но так надо, чтобы видеть его, что он командует и чтобы он именно давал разумные приказы и берег своих бойцов. Семен я я просто с ним лично на передовой не воевал. Коли починається, або він за 10-15 за 15 хвилин зникає звідти, там, звідти, де починається обстріл, здається, ніби він знає його. Або під час цього він тікає, лишає бійців, тікає з зброєю, якої її мало. Він у своїй машині забирає там, два автомати, коли всього виявлялося, шість було автоматів. Тобто два автомати це дві третини зброї. Це в Карлівці. Да, він в Карлівці. втік. І він же там пише десь далеко. тобто… Ну, я, я, не, я не знаю, я даже чувствую такие слова, что когда он тякал, он сказал, ну, э, э, один боец ему говорит, треба выручать хлопцев, он говорит, нет, треба комбата спасать. Он наконец-то поехал вроде бы как на передний край, где-то там фотографировался, и кто-то из его бойцов, то ли с подствольника случайно выстрелил, то ли гранату как-то неудачно кинул. Героическое ранение в дупу. Семена Семенченко. Ранение, ранение то в дубу. Эта информация пришла к нам с военной контрразведки. Да, да. Который только он получил ранение, позвонили, ржали так, что этот, говорит, ну, говорит, ты, говорит, добился своего. Говорит, Семаш Семенченко поехал, говорит, на передовую, там героически, говорит, получил ранение в задницу. И 13 марта, получается, когда митинг уже мирный начал заканчиваться, а было видно, что он мирно не закончится по реакции тетушек и всего это можно сейчас увидеть на видео. Семена не было когда все это началось, его нет также ни на одной фотографии ровным счетом, ни, на одном, ни видео. на одном видео, его абсолютно нигде нету. И кроме того, как потом уже, когда я начал журналистское расследование по этому поводу, я двух людей нашел, которые видели, как Семенченко ушел за три минуты до начала самой бойни. То он ушел, после этого у нас в итоге два было убитых человека и около пяти десятков пораненных. Три искалеченных, там тяжелые очень были, с одним из них я не так давно общался с Игорем, у него колено там вырезали Миниск, он хромать будет теперь все время на костылях. Вот, и Семенченко ушел. Кроме того, он говорил десятникам самообороны, предупреждал, давал свой номер мобильной телефоны И говорил о том, что с ментами у него все схвачено, они решили выступить все-таки на стороне самооборонцев, нас всячески поддерживать. Что оказалось неправдой, об этом много потом говорили в интернете, что на самом деле менты сыграли на их стороне, устроили ловушку, в том числе с автобусом, куда загнали много наших. Вот, он ушел с ними. Вот. После этого телефон у него был отключен. Те, которым удалось вырваться из кольца, каждый, кто как мог оттуда уходил. Потом мы встречались, созванивались, а уже как бы вдали оттуда, в, в радиусе, там, можно сказать, километра. Телефон его не отвечал. На, на, потом он ни на что впоследствии отвечал, что у него села батарейка. То есть абсолютно, как все понимают, наверное, идиотская отмазка. Но вот. самое главное. После этого большинство из наших активистов, которые там были, то есть некоторая часть, появились фото в интернете. И милиция, о чем также потом СМИ говорилось, милиция, то есть фактически начала наше преследование, потому что нас вывесили на сайт, да, пострадавших, по сути, потому что с их стороны, по крайней мере, там потери в жизни никто их точно не угрожал. Выставили Это на сайте, на нет. сайте областном МВД, выставили фотографии, где нас назвали прямым текстом правонарушителей, которые разыскиваются. разыскиваются да. При этом Семенченко, который выступал командиром самообороны, его никто на какие, ни на какие допросы не вызывал ни разу. В больницу даже он никому не пришел. Ни в какие он больницы. Он телефон даже не брал, когда mm -hmm. все это было. Никуда не ходил. И после этого уже, по моим данным, он до июля примерно свободно абсолютно курсировал между Днепропетровской и Донецкой областью. В то время, как да. вас разыскивала Донецкая милиция, сотрудничающая с да, в, в то время, когда он уже командиром Донбасса стал. Он свободно объездил туда-сюда. Какие-какие балаклавы он там как он хотел себя защитить, это я не знаю. Мы через неделю примерно составили десятники самообороны Майдана резолюцию, где решили его отстранить, этого самозваного командира, и назначить выборы командира общей. Там изложили все эти факты. После этого Семенченко начал в Фейсбуке, эти все старые записи можно поднять, клеветать, что это мы провокаторы. Хотя у большинства, у кого голова была разбита, у кого что-то еще, кто разыскивался, mm -hmm. кто на фотографиях виден с разбитой головой. Mm -hmm. Кого где видели Семена, там вообще не было. Этот человек имел э, наглость заявлять, что провокаторы это мы. Хотя сам он является провокатором в классическом смысле слова. Поп Гапон, который вывел э, в «Кровавое воскресенье людей». На улицу знать, что его там ожидает, и самого его там не было. Поэтому с того самого, самого момента я настаивал и пытался достучаться до людей, что это провокатор, но никто это не хотел слышать.